И я снова приветствую вас, зрители телеканала Якутия-24. С вами Марфирина Алексеева в программе News on Air. И сегодня в выпуске я вам расскажу о неравнодушном жителе города Нюрбы, который спас лебедя, а также расскажу о запуске детского юкагирского разговорника, о очередном рекорде якутянки Ларисы Троевой, а также новости о событиях в культурной сфере и якутской Арктике. Давайте начнем. Якутянка Лариса Троева снова всех поразила. Она установила свой личный рекорд. Трюк с самым высоким человеком, трехкратным рекордсменом России Сергеем Ильиным. Его рост составляет 225 сантиметров, вес 135 килограмм. Интерактивный разговорник на языках тундровых и лесных юкагиров разработали в Якутии. Анимированный русско-юкагирский разговорник лесных юкагиров Аниел Адул представляет собой серию из 3 анимационных материалов. Тексты озвучивали дети из села Нелемное. Как считают создатели проекта, анимационный формат поможет ребенку запомнить основные слова, выражения и усвоить новые грамматические конструкции. Якутияга Верхнеколымский улуска, мит село Нутиелил на Анилгат Чамани, тамун мит унун галей. Мит поселок Огой Ясачныгы, адултите тамунгавы манунни, Чахадан, буситите, Чаханунун. Неравнодушный житель Нюрбинского района спас исхудавшего и раненого лебедя в местности Маркюэль. В начале октября тренер спортивной школы Александр Васильев заметил одинокого лебедя на территории Хангалахского наслега. На момент обнаружения птица находилась в ослабленном состоянии. Она исхудала, у нее было повреждено правое крыло, говорится в сообщении. Мужчина поймал лебедя и отнес в свой дом в селе Инахсыт, после чего проинформировал Нюрбинский комитет государственного экологического надзора. Впоследствии было принято решение об отправке птицы в Якутск для оказания медицинской помощи и решения вопроса о размещении. Лебедя передали работникам республиканского зоопарка Орто-Дайду. Отмечается, что спасенная птица предположительно лебедь-кликун, занесенный в Красную книгу Российской Федерации. По традиции предлагаю посмотреть на Якутию глазами блогеров. В этом 6-секундном видео можно увидеть, какая многоликая, многообразная наша Якутия и какие разные пейзажи на территории Большой Республики. В основном это просмотренное видео, что снимают блогеры, они снимают во время своих экспедиций, которые сами организовывают. Так вот, для них прекрасная новость. Конкурс «Дальний Восток. Земля приключений» ждет своих участников. У нас в Якутии очень много людей, которые вдохновляются путешествиями по нашей республике. Они создают свои маршруты, набирают команды. Теперь у вас появилась возможность рассказать о своем путешествии в конкурсе. Работы на конкурс принимают до 30 сентября следующего года. Компетентное жюри выберет действительно интересные маршруты. Главный приз – 3 миллионов рублей. Заявить о своем путешествии по Дальнему Востоку, заявить о Якутии и стать участником конкурса можно на сайте путешественникдв.рф. Выберем действительно лучшие, интересные и самые достойные работы, которые станут победителем этого замечательного конкурса. Всероссийский почтовый флешмоб в честь Великой Северной экспедиции пройдет в Якутске уже 9 октября. Космонавты Роскосмоса Сергей Прокопьев и Дмитрий Петелин объявили столицу республики эпицентром флешмоба и поздравили якутян со столетием. Для участия в акции необходимо отправить почтовую открытку на адрес исторического парка «Россия. Моя история». Сделать это можно в любом почтовом отделении города, а также в самом парке. Уважаемые работники почтовых служб, филотуристы и участники 2-го всероссийского туристско-почтового флешмоба «Великая Северная экспедиция» в честь 350-летия Петра Великого, а также уважаемые жители и гости республики Саха-Якутия и города Якутска, где находится эпицентр проведения 2-го всероссийского флешмоба в год столетия образования Якутской АССР. 9 октября ежегодно отмечается Всемирный день почты. Громадный вклад в развитие почтового сообщения в России внесли камчатские экспедиции под руководством Витуса Беринга и Алексея Чирикова. Во время Великой Северной экспедиции было налажено регулярное почтовое сообщение между Камчаткой и Санкт-Петербургом. В наши дни, как и несколько веков тому назад, письма, открытки и почтовые отправления доходят до адресатов и доставляют радость получателям.
Мы, российские члены экипажа Международной космической станции, от всей души поздравляем всех работников почтовых служб, филотуристов и участников второго флешмоба «Великая Северная экспедиция» со Всемирным днем почты. Желаем новых свершений, новых открытий и исследований нашей любимой родины России. Здоровья, благополучия и мира. Как решить проблему острой нехватки учителей на крайнем севере? Несмотря на долгие годы реализации таких проектов, как «Учитель Арктики» или «Земский учитель», проблема до сих пор существует. Так вот, решение предлагает СВФУ проект «Труд Арктика». Они предлагают трудоустроить и закрепить в арктическом регионе 20 специалистов, поставив цели по их мотивации, профориентации и социальной адаптации, а также создав сообщество участников проекта. Мы приглашаем к сотрудничеству школы из арктических районов, которые готовы принять студентов-практикантов для целенаправленной подготовки будущих специалистов для их школ, подчеркнула Александра Иванова. Представители вуза отметили, что с этого года будут заключаться целевые договора нового образца, где конкретизируются обстоятельства молодого специалиста. Завершился большой гастрольный тур труппы Сахатеатра в Центральном регионе. Наших артистов с овациями встречали в таких городах, как Москва, Элиста, Санкт-Петербург. О самых интересных моментах вы узнаете в следующем материале. Геополитика, конфликт цивилизаций и арктическая повестка. В постановке Андрея Борисова спектакль «Алитет уходит в горы» сегодня снова обретает современное звучание. Для артистов Сахатеатра это одновременно творческий экзамен на зрелость и исполнение большой мечты. Старейший театр России, Малый театр, для многих из них родной альма-матер. Это полувековая мечта, должен сказать. Еще лет 50 тому назад, когда я учился в Шепкинском театральном институте, мы попали на спектакль великого Бабочкина, который играл Чапаева, да? Он и здесь играл «Достигаве другие», и в этом спектакле мы изображали какую-то массовку. И тогда я почувствовал запах этого театра, эту атмосферу этого театра, великого русского театра. И тогда закралась голова, а может быть мы здесь смогли бы выступить. Гастроли в Москве для Сахатеатра – это возможность и поблагодарить, и поклониться своим учителям. Педагоги Щепкинского театрального училища 2 дня подряд стали соучастниками спектаклей из зрительного зала. За действием на сцене наблюдают и столичные театральные критики, для которых пространство сценической реальности Андрея Борисова всегда культурное событие. Этот театр один из немногих, который продолжает сочетать очень трепетное, очень глубокое понимание своих национальных культурных традиций с абсолютно профессиональным языком современного театра. Это мало кому удается, потому что, как правило, либо это театр, который больше движется в сторону этнического, но слегка музейной формы, либо театр, который идет путем такого несколько авангардного понимания театра и отряхивает как бы пыль со своих национальных корней. Вот Якутскому театру это удавалось до сих пор. Вот это гармоническое, замечательное сочетание. Всегда стараюсь не пропускать гастроли ваших коллективов, потому что это одно из самых самобытных театральных культур России, один из самых интересных театров, Сахатеатр в России, не только Сахатеатр, все якутские театры практически, да, каждый из них, там и Нюрбаю, и Нерингри, и Тюз якутский, это всегда неожиданность. Это всегда какой-то смелый и достаточно режиссерский ход. Повесть советского писателя Тихона Семушкина «Алитет уходит в горы» в интерпретации Сахатеатра неожиданно стал футуристическим спектаклем о судьбе мира. Судьба народов, малочисленных народов сегодня коррелируется, и она становится и судьбой народа мира. Вот. Как бы столкновение этих цивилизаций. Как человек в этом столкновении, как ему быть? Не только малочисленные народы, не только северные народы, а все народы мира. Как судьба какая будет? Вот этот вопрос появился в этом спектакле. Сахатеатр вновь доказал, что продолжает держать высочайшую планку в театральном искусстве. В следующем году коллектив Якутского театра снова ждут с гастролями в Малом театре. Туяра Константинова, Джор Березкин, Москва.
А между тем в Якутию также приезжают с большими гастролями театры со всей России. Например, молодежный театр Республики Коми сейчас гостит в Якутске. Тур стал возможен благодаря федеральной программе «Большие гастроли», которая позволяет театрам обмениваться творческими идеями, отправлять свои коллективы для знакомства со зрителями и культурой регионов страны. Директор молодежного театра Коми Михаил Матвеев назвал гастроли историческим событием, поскольку между регионами еще не было подобного опыта взаимодействия. В рамках больших гастролей театр представит якутянам 2 лучших репертуарных спектакля. Это «Игра Фанты» и «СКТВКР». Все показы пройдут на сцене якутского ТЮЗа. А на этом наш выпуск подошел к концу. Смотрите News on Air по будням в 11 и 17 часов. До новых встреч в эфире!